Мне хочется поздравить всех с Днем города, пожелать здоровья, добра, счастья, и чтобы наш город процветал все больше и больше. Счастья, здоровья, успехов, благополучия. Я знаю, что в нашем городе есть проблемы, но есть и хорошие стороны. Давайте сегодня о положительном. Что вам нравится в родном городе? Что наконец-то сделали День города, какой-то праздник. Школы неплохие, образование хорошее достаточно. Есть какие-то дополнительные учебные учреждения. Любим наш город. Мы всегда посещаем все мероприятия в городе, ни одно мероприятие не пропускаем. Что всем слабошанам пожелаете сегодня? Здоровья, счастья, веселья, чтобы все было хорошо в жизни. И денежки, чтобы хорошо платили, и работа была. И молодежь не уезжала из нашего города, оставалась здесь. Процветание, чтобы с нашим новым губернатором, как говорится, дороги делались и жизнь налаживалась. У нас самые замечательные люди здесь живут. Добрые, отзывчивые. На любую проблему, как говорится, дадут совет и помощь. За что вы любите Слободской, расскажите? Ну, за то, что тут есть где погулять, пофоткаться. Тут здесь люди добрые, очень. Живут много наших друзей. Поздравляю наш ансамбль «Карамелька» с Днем города и желаю процветания и всего самого хорошего. Поздравляю танцевальную студию «Тайм», чтобы они всегда выступали, были самыми яркими звездочками, и я люблю вас. Дорогие слобожане, поздравляю вас с Днем города, здоровья вам, благополучия, ну и радуйтесь, что живете в таком прекрасном городе. Детские площадки у нас хорошие, просто мы часто очень на них гуляем, и детский парк нам очень нравится. 48 часов, чтобы остаться вдвоем, запах духа щеки, сердце коснулось. 48 часов, 200 тысяч секунд, чтобы друг друга упасть, и назад не вернуться. 48 часов.